Ой, не встать, наверное, будет. Вставай, давай, давай, ой, давай, молодец, давай, все, встал, все хорошо, все, молодец. Самый такой тяжелый, это вот это, 5-й подход, по 2 раза. Штангист 80 килограмм, Шумихин Артур, весовая категория 49, 14 лет. Ну, вытянул ты, конечно, уже вот все, и спина помогала, и крючком встал, но ты молодец, все-таки встал. Тяжело, но встал, молодец. Ну, все, сейчас попрыгаешь и все, наверное. А, нет, там жим еще, стоя. Со стоек берем, или с плинтов. Вот, посмотри в плане. По 4 раза, 5 подходов, да? Или 6? Да. Вот, все. Все ты понял.